Да. А как ваши планируют захватить город-миллионник Харьков? Окружить а, а Харьков сразу Зачем вы э, стерли с лица земли Бахмут, Авдеевку, Маринку И дальше по списку. Зачем? Зачем вы делаете выжженную землю? Чего? У всех работы будет. Чего? У всех работы будет много. Строить, строить. Безработица не будет. Или стример. И то, и то. Ну ты крутой, дядька. Хай буде, дядька, да. О чем поговорим? Я бы хотела за Харьков потрещать. А, так, ну, ну слушай внимательно. Ты откуда? Я из Подмосковья. Угу. Украина, Кривой Рог. Так, Новости ж смотришь, да? Сегодня нет. А вчера? Вчера да. Вчера да. Что ты знаешь про Харьковскую область? Идут бои. Угу. Как ты думаешь, сколько солдат Рф погибнет во время штурма города Миллионника Харьков на вскидку? Турма не будет. А как ваши планируют захватить город-миллионник Харьков? Окружат а, а Харьков сразу, да. Нет. Почему это нет? <laughs> в смысле? <laughs> Хорошо. А как вы собираетесь окружать? А, ногами пойду. Так. А, я окружу. О, ну в принципе ты прав. Ногами сразу в пакет. Потому что Харьковская область... А Наши збройные силы в Харьковской области сейчас прекрасно, как и на других направлениях, пакуют всех ваших российских ванечек по пакетам. Так что тут я с тобой согласна. Э, Московская область. Правильно. Молодец. Обосновать можно? Збройные э, силы тебе обоснуют. Да. Если ты хочешь обоснования, смотри, я тебе скажу вот так. А ты подъезжай на границу э, Харьковской области, тебе наши сбройные силы обоснуют, покажут, расскажут, зап запакуют тебя. Легко и просто. Что они уже папками сдаются? Ой, я тебя умоляю. Где? Показывай давай. По всей линии фронта, вообще везде. Да что ты несешь, господи. Ну, в Киеве пока не сдаются, ладно. Божечки. Все, больше нечего сказать в ответ. А ну что, ну за задавай вопрос, я тебе скажу. Mm, так, да. Тебе, тебе реальность не понравится. Так реально, ты думаешь, что вы сможете окружить Харьков? А можно ли не окружить? С одной стороны пойдут и все, обойдут его. Как вы можете окружить и обойти, тем более и окружить и захватить Харьков. Ну, если вы за всю войну э, с нами, за всю российско-украинскую войну не захватили ни одного областного центра? Рассказать? Да. Слушай меня внимательно. Когда-то Россия, когда Россия напала на Чечню. Ты в курсе, да? Там две войны было. Да. Вот, вот Чечня, город Грозный, они город Грозный держали 8 лет. Им никто не помогал. А вам помогает весь мир, а вы город за городом сдаете. Через каждые 4 месяца. Что ты несешь? Мы так, мы вместе со всем миром воюете ничего сделать не можете. Ты представляешь размеры Грозного и размеры Украины и размеры Харьковской области. Пардон? А, почему, Харьков? Ты что несешь? Мар Мар вы, я так смотрю. Слушай, а хорошо да а зачем тогда вы стерли Грозный тогда с лица земли? Зачем вы разрушили грозный? Портеть я Бахмут, помнишь? Дама, Зачем вы э, стерли с лица земли Бахмут, Авдеевку, Маринку и дальше по списку? Зачем? Зачем вы делаете выжженную землю? Будут. Чего? У всех, будет. У всех работы будет много. Строить, строить. Безработица не будет. Не ожидал такого ответа, да? Да я так не понимаю, ты девочка, да, или мальчик? Uh, да, понятно. <aidérasy> <с capability> ну что, что ты замолчал? Еще вопрос есть? <н prestigious> Нет, есть пожелание. Сходить за кораблем? Не, <с Laurence> nee, зайчик. Э, лично тебе я пожелаю, чтобы твой населенный пункт в Московской области, Раменская, стал Авдеевкой, стал Рубежным, стал Попасной, стал Лисичанском, Северодонецком, стал Бахмутом и Мариуполем. А чтоб ты сидел на руинах своей халупы и смотрел на это все. Аминь. Мирної землі тебе над головою. Чечня, Чечня має населення, населення одного мільйона так вона давала. давала, давала хочеш українського, українського понюхати. понюхати. Ка, все правильно пишеш. Ну, серйозно е, воно ж ось оце. Оце. Воно не відповідає на моє запитання. Е, чому ви знищили Грозний? Чечня? Ну, це ж зараз воно Чечня це Чечня. Вільна Ічкерія захотіла від вас відокремитися. А, б, да, ти ж не это не, не, не шурупаєш. Почему не дали свободу, Ичкерии? Почему разрушили Грозный? Ты мне так и не ответил. Почему? А как? А по-другому? А почему Мариуполь разрушили? Почему ваши разрушили Мариуполь? А почему Бахмут разрушили? Все вопросы к тебе адресованы. Почему ваши российские военные разрушили грозный, стерли с лица земли, разрушили Мариуполь так, так же, таким же способом? Выжженная земля, Бахмут и дальше по списку. Я не военный, я не знаю. У них ты ж, ты ж так браво начинал диалог. Твое мнение? Без смешного, бля, Путин, это он тебе все там напишет. Смотри, в чат рулетки мне сейчас попался не Путин, а ты. А, а еще, что, мальчик, это или, ты, ты или мальчик, или девочка? Ты через два месяца будете кричать Путин, приди, Путин, приди. Вот, вот мои слова вспомнишь. Все, давай. Копійка, Копійка до, перемоги. до перемоги. Разом ми, ми сила, сила слава, слава Бройних Сил, Сил Країни. Юра Бубочко, дякую за Донат. Героям та героїням слава. Ну, я знала, що це буде важко. Запитувати у них про Харків. І не тільки про Харків. Це просто. Які вони, Та я не вам пока. Так що чатик поки? Ну, так. Майма, что чаты к покей? Ну, сегодня вот маємо. Вы Що? Майматуши мама. Что? Звидки? Майма туши маме. Звитки? Распашковый. Україна, Кривий рок. О чому поговоримо? Я поговорити хотела поговорить Захариков. И що там происходит? Не знаєте? Ще раз тримається чи ні? Повтори. Все тримается чини. Кто тримается? Че? Что ты кажешь? Повтори. Харьков тримается чини. Давай по-русски. Это... Ломать слова. Так я с тобой по... я с тобой на русский перешла. Чтоб ты меня понимал. В чем проблема? Ты что-то ш... пытаешься по-украински. Не надо. Харьков прекрасно. Не Харьков, а приграничье Харькова. Харьковской области. Прекрасно опакуют ваших российских военных по пакетам. Каждому российскому военному, который зайдет на наши территории, выдается черный пакет. Слава нашим сбройным силам. Вот так вот. Вопрос такой. <зывы> как, ваши, как ваши военные <зывы> вообще планируют брать э, город-миллион Харьков? Как? Не знаю, Чаплыгу вчера слушал, на Чаплыгу. Что-что? Будана сказала, что резервов снимая и что делать? Давай только без этого вот фуфлометства, давай нормально обсудим. Если не хочешь нормально, ну я же дальше пойду. Ну давай, что там, что там, я не знаю, а тут ты военная, скажи мне честно? Нет, на... я волонтер. А, а как ты... Смотри, как... мы же можем просто с тобой обменяться мнениями, так сказать, диванных экспертов, господи. Я, не, я не, не понимаю ни военную тактику, ни стратегию, мне не нужно, я не военная. Просто обменяться мнениями, как ты думаешь, как я думаю. Для этого как бы чат-рулетка и создавалась. Ты что, прикалываешься? Как ты как можешь думать, если ГУР работает, НАБУ, СНБУ? Ты знаешь, как думать НАБУ? Она, наверное, не знаешь, что такое набул. Ты что гонишь? Что такое набу? Так подожди на полтона тише. Что ты ти завелася? Курочка. Я тебе говорю про Харьков. Давай поговорим. Ты съехал на гур. Причем ты к нашему Гур. Харьков сдался это. Пригод... Ты що, ти, та что ты? Ти... Ты ты? Ага, покажи. Ну, как... что, а, а, ну, ну, давай... ну давай покажи, как ваши ротом э, на ваших продонских ресурсах везде берут Харьков. Ну давай показывай. не не берут да. Ты, ты, ты что, гонишь? Мы в Белгороде Ничего не, не брали, это все Бубочка, мы вас любим. Слава, слава Украине. Украине. Да, да. Он... Он пошел. Лоліта, Квіточка, дякую за черговий донат. Бубочка, і ми вас любимо героям та героїням. Слава. Та знаю, я знаю, я знаю, що таке набу. Я знаю, просто він з, з запитання зливається. Він тупо бере і зливається, ну мені таки не цікаво. Він зараз почне оце наматувати, ну, і... пішло воно гулять. Причому тут Гур і Набу до взяття ротами міста Харкова російськими мальчиками в трусиках. При чому тут це? До речі, бачили, що там сьогодні? Що там сьогодні в Бельбеку? Десять атакамців? І у цей новий міністр війни заявив. Що все збили. Такие Все сбили А потом Ну, это, конечно, не файтер-бомбер Писав Типа Прекратите стерео И все скринят и ржут А там кто-то написал Зараз я открою. Ой, дякую, спонсорство даруєте. Анютка, дякую. Зараз, зараз. Коротше, де воно? Де це, це прекрасне? Ось все. Десь якомусь цьому пишуть средства ПВО уничтожило 10 ракет атакам на території Крима. Сообщило Міністерство нападения Російської Федерації. І хтось коментує. А шибатися можна, врать нет. Ха-ха-ха! Ну все правильно, а ми потім скринемо. А ми потім скринемо і режимо все правильно. Бубочко, дякую за донат. Героям та героїням слава. Хай тримаються. Вони в нас такі молодці. Без, без них не буде і нас. Так що? Так що тепер буде позоритися новий міністр там війни у цими А ч не 30 атакамсів? Ч не 100? Шайгу розказував там 100 тысяч 50 мільярдів хаймарсов. Уничтожено. Ну, ви поняли? Ротом? То да, ротом вони можуть унічто... унічтожувати. Тільки так. А що не тисяча? Я теж не знаю. Чо-чо 10, Чо так скромненька? <сум> ну я не можу, ну я з цього поржала. <сум> зранку. Ну, ну, ну. <сум> а, як там потім пише... Е, хто це пише? Симоньянша, матушка, ч, стерпим, проглотим. А знаете, що я хочу в цю тему додати? Вот прям, прям щоб по красоте было про матушку. Так, фіксуємо. Симаньянша там, що матушка, стерпим, проглотим. А я скажу вам отак. так! Я так красиво хотела. Каждый день по несколько раз. <laughs> Давайте еще раз. Как они там э, терплять и сглатывают. Каждый день по несколько раз. Еще раз. Каждый день по несколько раз. <laughs> Вы трохи, ну. Що там, ви посміхаєтесь, чи ні? Воно важко, бо я вас не бачу. <риклад> <риклад> ну, звісно, ну, вони там, У цій лінії, жовтій, коричневій лінії, Жовті, коричневі, там, ну, дивлячись, звідки там вони? <риклад> а, все, добре, плачу. <кій> щоб у вас настрій піднявся, це добре. І для цього також проводимо стрими, щоб у вас настрій, попри те, що русня існує, отак трошечки так піднявся, отак оп, і щоб ми тримали стрій, і щоб все було добре. А, ні, я так не витягну. Я сама тільки що це подумала, але я не казала. Стрім кожен день. <с> ні, мене в дурку заберуть. Ні. Якщо б я могла, то я б робила. Ну, то дуже важко. А хто вам відоси буде робити? Ви що? <с> я не услышала? Слава Україні! Сало у Карины. Если ты отдал свое сало Карине, то пойди и забери Ростов на Дону. И что теперь, если Ростов на Дону? Боже, Боже, мы о чем-то с тобой поговорим? Я из Кривого Рога Украина. Да в рот этот кривой рог твой и твоего зелья вместе. И тебя вместе с ним. Ну приезжай, продемонстрируй, как ты это будешь делать. Приезжай, покажи. А то что ты с Ростова там э, квакаешь? Подходим. Начинаем с Харькова. Жди. С какого Харькова? Там недалеко... Вы пока ротом э, Волчанск не можете взять. Вместе. Ну ты хай бежить. Та ротом тільки визьмуть. Оно э, пакуют наши. Фу. Блин, а, шо, а на шо я розраховувала взагалі, правильно? Ну...